Я хочу рассказать про своего дядю, брата моей бабушки. Родился это Костерин Александр Иванович. Родился в селе Хорошавино Шаранского района Кировской области. Был призван 8 августа 1942 года. Служил в 317-м гвардейском минометном полку. 14 января 1945 года совершил подвиг. В бою под немецким городом следовал в автоколонне, и в это время на них налетела немецкая вражеская авиация. И во время бомбежки был ранен шофер. Он заменил шофера, вывел машину из-под огня и доставил ее в пункт назначения, за что его наградили медалью за боевые заслуги. Когда он вернулся домой, он очень часто рассказывал про этот подвиг, говорил, что чудом спасся во время вот этой бомбежки. Когда полк залег, он услышал, что летит бомба, свистит, и он понял, что она должна упасть вот прямо рядом с ним или на него. В это время он начал молиться, прощаться с жизнью, и бомба действительно упала рядом с ним, но она прошипела и не взорвалась. И вот благодаря этому он спасся. Дожил до победы и благополучно вернулся на родину. Прожил долгую жизнь и ушел из жизни где-то в 90-х годах. Мы его помним, чтим и гордимся его подвигом.